Ремонт стульев в Алмате. Приняли на ремонт 6 прекрасных стульев. Здесь некоторые стулья в таком состоянии разобранные, а многие сильно шатаются. И будем менять здесь ткань. Сейчас мы находимся в городе Исык. Здесь очень красивые горы. Сегодня 8 марта. Это один из прекрасных дней в году. Поздравляю вас, женщины. Пользуюсь моментом, что меня смотрят женщины. Самая прекрасная половина нашего человечества. Поздравляю вас с 8 марта. Пусть у вас будет все хорошо. Счастья вам, здоровья и радости.